Замена фильтра в автоматической коробке передач. Откручиваем сливной болт и сливаем масло с поддона. Откручиваем крепежные болты, снимаем масляный поддон, снимаем фильтр, потянув его вниз. Обязательно проверяем все болты, затянув их с помощью динаметрического ключа. Меняем уплотнительную втулку патрубка фильтра. На ее место устанавливаем новую. В нашем варианте головочкой на 19 как наставкой устанавливаем ее на посадочное место. Далее на масляный поддон устанавливаем новую прокладку, засунув предварительно туда болты, чтобы отцентровать ее по периметру. Устанавливаем масляный фильтр, засунув его в патрубок. Устанавливаем масляный поддон и наживляем болты по периметру и затягиваем их с помощью динаметрического ключа. Далее доливаем масло до нижнего уровня на щупе. Ставим лайк и подписываемся на мой канал.